безусловное э, прощение это единственное, что позволяет преодолеть вину. И, и, вот что это за безусловно прощающая инстанция вообще? Вот если взять эти три точки преодоления, то для меня отцовство э, – это первая точка, ярко выраженная отцовство. То отец – это тот, кто позволяет преодолеть страхи. Тот, кто не просто дает защиту, обеспечит ресурсом, там, накладывает закон, правила, это все как бы не настоящее отсутствие. Настоящее отсутствие ⁇ это человек, который показывает, что эта жизнь стоит того, чтобы ее жить. Это стоящее дело. И даже если весь мир докажет, что это не так, у меня был отец, я его видел, я знаю, что мир стоит. И никто тебя не сможет с этой точки сдвинуть. То есть отец ⁇ это, собственно, тот, благодаря которому ты понимаешь, что красота ⁇ это серьезная штука, а любопытство ⁇ это пружина его существования, а не только борьба со страхами. Для меня это точка чистого отцовства. Вторая точка, точка работы со стыдом. Но я сейчас, сейчас вот прямо в эту секунду не вижу, как здесь работает вообще эта тема отца и матери, скорее взрослого человека. Но вот материнство это третья точка. Это безусловная милосердие, способность принять без если. И э, вот эта способность действовать без если ⁇ это классическое определение милосердия. И, конечно, люди в этой точке не дотягивают, но это и есть, мне кажется, материнская фигура. Может быть, я неправильно расставил. Я сейчас исхожу из того, что есть некий генезис ну, ребенка, как бы пути человека, да, пути человека, страх, стыд и вина. Если мы это все признаем, то, конечно, нам эти два человека на этом пути очень важны. То есть для меня отец это тот, кто постоянно как бы вырывает тебя из окружающих тебя страхов, зависимости, вин в некое отношение, которое больше, чем все твои проблемы. Это то, что позволяет тебе на время о себе забыть, счастливо забыть, счастливо забыть, сделав какой-то первый шаг от себя. Может это и есть преодоление нарциссизма. Мать это, мать это та, которая доносит до меня счастливую новость, что каким бы я отвратительным не был, каким бы ужасным я не был просто мерзким, когда от меня отвернется не то, что весь мир, а даже весь неродившийся мир еще на будущее, на перспективу. Вот она, это единственный человек, который готов за тебя жизнь отдать, чтобы ты просто был. Вот это человек, который любит тебя безусловно, без всяких условий, это есть материнство.